всіх, хто дивиться канал Кіровоград, зараз в нашій студії гість Максим Березкін, кандидат народній депутати за виборчим округом номер 99, нагадаю, нагадається місто Кіровоград. Доброго вечора вам. Добрий вечір. А, дякую, що ви в нашій студії сьогодні. І Максим Станіславович, пропоную говорити сьогодні про а, те питання, яке мабуть турбує кіровоградців так само, як і власне мешканців усіх міст великих України і середніх, і малих, і навіть сіл. А, питання працевлаштування. Це те, що дозволяє вирішувати всі інші свої проблеми, коли отримаєш достойну заробітну плату, коли ти можеш утримувати родину і таке інше. Ви очолюєте підприємство, яке з геометричною прогресією створює нові робочі місця. Яким чином цей досвід можна трансформувати на те, аби по всій Україні робити те саме зв'язку з тим, що ви балотуєтесь в кандидати до Верховної Ради? Ви знаєте, це дуже правильний питання. И с точки зрения креатива я могу сказать, что компания не остановит свой рост, и те темпы эм, развития, которые были показаны ранее, они будут и дальше продолжаться. Э, то есть креатив э, будет все больше и больше кировоградцев обеспечивать рабочими местами. Но это если говорить об одной компании. А если говорить в целом о нашем регионе, я должен вам сказать, что это, э, это на очень глубинный вопрос, который связан не только с созданием рабочих мест, а вообще с повышением социальной эффективности здесь, на Кировоградщине, с уровнем жизни. Вопрос с одной стороны, точнее ответ, с одной стороны лежит на поверхности и э, решить его, э, кажется, достаточно легко. Но с другой стороны, за этим, конечно, стоит очень большой труд. Что я имею в виду? Нужно для повышения социальных стандартов жизни в Кировограде и для повышения э, уровня заработной платы нужно привлекать инвестиции сюда в наш регион. И это я неоднократно говорил уже на встречах, которые я провожу во дворах города Кировограда, на встречах, которые я провожу с разными коллективами разных учреждений нашего города. Пытание про цивилизацию, дорогие люди, поднимают на таких встречах? Конечно, конечно поднимают. И не только вопрос именно трудоустройства, но и вопрос уровня заработной платы, потому что действительно Кировоград и Кировоградчина находятся в лидирующих позициях, если можно так сказать, снизу по э, средней заработной плате на душу населения, к сожалению. Так вот, переходя к вопросу, как это можно решить э, этот вопрос, нужно созда нужно приводить инвестиции сюда на Кировоградчину. Что я имею в виду? Есть на сегодняшний момент масса э, заинтересованных э, иностранных компаний в том, чтобы вкладывать деньги в украинский сельскохозяйственный сектор. Ни для кого не секрет, что Кировоградщина славится в первую очередь своим сельским хозяйством. И наши черноземы одни из лучших в Украине. Наверное, может сравниться только по качеству земли Полтавской области и Черниговская область, где тоже очень хорошие черноземы. Так вот, коль мы сельскохозяйственный регион, Нужно и приглашать сюда людей, которые хотят вкладывать в сельское хозяйство. Но не просто в выращивание. Выращивать мы, слава богу, научились уже и сами. И мы видим по некоторым фермерским хозяйствам, что урожай, кукурузы, пшеницы они э, ну, просто колоссальны. Но приводить инвестиции в перерабатывающую сферу. То есть создавать предприятия, которые будут перерабатывать вот эти все сельхозкультуры. Та же пшеница, та же кукуруза. Это одно направление. И, соответственно, создавая новое предприятие, мы решаем сразу несколько глобальных вопросов. Это и трудоустройство, раз, о котором мы сейчас с вами говорим. И это э, сам уровень заработной платы. Это два. Почему? Потому что никто не отменял такого простого закона экономики, как закон спроса и предложения. Да? Чем ниже предложение, то есть чем ниже спрос, соответственно, и предложение тоже ниже. Э, что имеется Как это можно применить к заработной плате? То есть обратная ситуация чем выше спрос на квалифицированную рабочую силу в городе Кировограде, тем, соответственно, выше будет уровень заработной платы, потому что будет создан дефицит на рынке труда, а когда есть дефицит, то, соответственно, уровень оплаты он будет расти автоматически. Социальный пакет. <coughs> Насколько важно это питание в заработной плате? Я имею в виду Трапляється так, що заробітну плату готові, готові платити високу, але в конверті. Але ж важливо ще мати трудовий стаж, важливо ще мати соціальне забезпечення, як то відпустка, як то лікарняне і таке інше. Яким чином ще оце питання вирішити? Во всьому мірі є правильна практика. Ця практика називається профсоюзи. У нас не тільки на Кіроваграченні. но и в целом по Украине система профсоюзов, она отсутствует как таковая полностью. И поэтому, создавая или возобновляя институт профсоюзов, мы сможем получить вот эти социальные гарантии, точнее, мы сможем получить инструменты, и механизм и организации, которые будут бороться за эти социальные гарантии. Потому что, поверьте, на законодательном уровне очень сложно убедить предпринимателя, начиная от малого бизнеса, среднего и заканчивая крупным бизнесом, чтобы он выделял какие-то деньги на соцпакеты, на соцгарантии для своих работников. А имея профсоюзы, которые действительно будут работать, вот это и будет их основной задачей обеспечивать соцгарантии и создавать, формировать соцпакет для тех людей, которые... працюють на підприємствах Кировоградщини. Мені здається, тут ще варто розглядати питання комфортності ведення бізнесу. Я маю на увазі, аби дістати бізнес із тіні, мабуть, треба йому влаштувати якісь умови, за яких йому вигідніше буде працювати чисто. Ви цим питанням опікуєтесь? Е, Опять-таки, вернусь к темі компанії Креатив. У нас політика. 100% заработная плата выплачивается в чистую заработной платы в конвертах просто не существует три с половиной тысячи человек задайте вопрос любому что он всю заработную плату получает официально у нас есть зарплатные проекты люди получают деньги на кредитные карты зарплатные и уже, соответственно, в пенсионный фонд и, и все остальные отчисления идут с полной заработной платы. Безусловно, это важно. Но, к сожалению, далеко не все кировоградские предприятия могут этим похвастаться. У нас действительно очень распространена практика выдачи заработной платы в конвертах. Как это пресекать? Опять-таки, нужно не только создавать законы. У нас, есть, у нас есть эти законы, которые регулируют отношения работодателя и работающего человека. Но вот те же профсоюзы, они должны заниматься в том числе и этим вопросом. Потому что многие люди, к сожалению, они не понимают, что получая официально минимальную заработную плату, а остальное получать в конверте, это приводит к тому, что когда человек выходит, выйдет на пенсию, выйдет на пенсию, он и будет, соответственно, получать минимальную пенсию. И э, я сейчас очень много слышу обращений от пенсионеров, что ну вот как же как же так, да, почему? Вот в частности, это одна из причин, потому что э, очень распространена была зарплата в конвертах. Еще одно питание буквально хвилы мы не имеем до конца эфира, но да. все-таки первое рабочее место, рабочие места для молодых людей, это тоже проблема для них, всюду пытают опыт, как решить это питание? Вернусь опять-таки к опыту компании Креатив. У нас э, давным-давно еще, наверное, лет 10 или 15 назад, мы подписали договор с Харьковским институтом э, пищевой промышленности. И практически каждый год мы сами даем запрос на э, студентов, которые закончили с наилучшими баллами, закончили институт. И... Э, далеко не, не редки примеры, когда вот из этих студентов, например, в конце, конце 90-х годов пришел такой молодой студент в компанию «Креатив». На сегодняшний момент он является генеральным директором компании «Креатив». Поэтому рост в компании возможен с самого низа и до верху. Дякую вам за відповіді. Маємо завершувати глядачам. Хочу нагадати, що цього разу в темні дня ми спілкувалися із Максимом Березкіним, кандидатом на посаду депутата Верховної Ради України за 99-м виборчим округом. Це місто Кіровоград.